Или вы шлепаете босиком по ламинату или по паркету? Точно, очень важно. Еще, кстати, вот вам лайфхак. Вычислил на своей квартире. Сделал себе как раз паркет, потому что я люблю ходить босиком. Но вот моя жена жалуется, что пол твердый, потому что мы паркет уложили на стяжку, а нужно на фанеру, чтобы То там есть он было, должен амортизировать, да, да? амортизирующий слой плюс теплее, Мгм. потому что больше расстояние от бетонного перекрытия. Казалось бы, мелочь, но влияет. Теперь я это знаю на своем опыте.